Что это такая Добровольная гуманитарная поставка? Мы пытались каким-то образом перефразировать, что такое волонтеры. Потому что а. я занимался волонтерским движением по просьбе Суркиса и когда было Евро-2012. Честно говоря, мне не кажется, что то, чем сейчас занимается движение по доставкам тыловым и созданию параллельной структуры, параллельной министерства обороны, это волонтерство. Это уже реально какая-то работа, которая называется как угодно, только не волонтер что полгода доставлять на войну все, что просят, и смотреть на встречу, на плакаты, рожи, крики, с ним, что я украинец, и понимать, что в Урале, который идти на встречу, нету даже трети того, что нужно на передовой. Я уже не волонтер, я какой-то реальный Доброволец тыловых поставок. Вот, собственно, так и формулировали. Угу. Извини, если тебя формулировка зацепила. Нет, нет, нет. Она просто, не не звична, просто не ну, Я и... против волонтерства категорически, всеми фибрами своей души. Тем более против волонтерских партий, против волонтерских советов при президентах и министрах обороны. Потому что ничего это не даст в конечном итоге никому, кроме самих волонтеров, которые получат какие-то там, я не знаю, там, ксивые доступы к телам но туалетная бумага и вода для нас дешевле, к сожалению, от этого не станут. Самое главное, что мы сейчас пытаемся создать какую-то параллельную реальность, параллельную структуру, параллельно министерство обороны. А, судя по всему, если кто-то умеет это делать, надо заходить внутрь и заставлять систему работать, потому что ну, мы не выдержим зиму войны. Время от времени опять подвозят туда то, что ребята просят. А уже вроде бы даже генерал Пушников, который бывший командующий сухопутными войсками, который обещал в свое время, обвинил волонтеров в том, что они пиарятся, ничего не делают, что до 10 октября в армии будет все, что надо. В армии по-прежнему ничего нету, а теперь убрали Муженко, и генерал Кошняков выполняет роль руководителя, главного офицера в АТО. Я уверен, что коней на переправе не меняет, и офицеры на фронте практически все в шоке от этих перестановок, от того, что в Киеве по-прежнему садятся играть не знаю, в шахматы, а играть умеют только в чапайцев. И вот это вот бутскает по доске. На финише падают фигурки, летают шарики, и к шахматам это не имеет никакого отношения.